Очень красивый снежок, кстати, сегодня. Но погодка дерьмовая. Так, что это тут у нас? Меня сегодня дома оставили совсем одного, и поэтому я решил в последний раз в этом сезоне затопить камин. Романтический вечер устрою. Вот за дровишками иду. Вот Александра сено кушает под крышей. Погода ей не страшна. Какая красотища, правда? Нужно вас запустить в тепло срочно. Здрасте. Нужно вам на свои места перейти, уважаемые. Айда, пошли. Братан. Айда, пойдем. Так, а я вообще-то шел за дровами. Они сейчас, наверное, очень сырые. Зима уже раз четвертый возвращается. Заколебала. А, слушай-ка, у меня же есть дровишки сухие вот здесь. Вот это дровишки. Идем домой. Царь Феолипий. Сейчас пойдем с тобой греться у камина. Будем растапливать камин. Нужно, короче, открыть вытяжку. Куда пошел? Клаус. Сейчас ты сгоришь там. Так, чтобы активировать вытяжку, нужно положить бумагу вот туда. Клаус, ты не боишься огня? Стойте, твою мать, да погоди ты. Сейчас как подпалю тебя. Вытяжка раскочегарится, и можно стартовать. Дровишки холодные, нужно их подольше разогревать. Пресса. Блин, ни хрена я не пойму, зачем у нас дома вообще есть теле7. Журналистика должна помогать людям. И вот сегодня ее выход. Ну, по крайней мере, вот такая точно должна помогать. Вот примерно вот так. Тоже помощь, как-никак. Конечно, какой-нибудь нормальный журнал я бы в печку не сунул. Постеснялся бы. Это, кстати, еще нормальный выпуск. Тут что-то, ну, как нормальный. Весь полностью про спортсменов. Это еще норм. Ставрополь на Волге. Радует в этой газете меня все время заголовки. Дружная семейка дружит с ПДД. Спасибо, Валерий Вячеславович. Это чтобы вы знали. Так, это про ветерана, не будем сжигать. Вот представляете, этой газете 55 лет будет. И она 100 лет избавляет от бед. Где-то что-то тут не сходится. В этой газете разок про меня писали. Я там какой-то фотоконкурс выигрывал. Как будто летом у костра.